любите ли вы политику? Вряд ли. Сегодня это слово стало синонимом интриг, обмана, борьбы за власть. Но слово не виновато. Оно возникло в Греции, когда там стали образовываться первые города-полисы. И многим людям нужно было учиться жить вместе. Искусство совместного сосуществования, управление городом, было названо политикой. Таким образом, политика – это искусство жить вместе –